Добрый день. Сегодня у нас расклад на месяц. Уже давно не делали, месяц не делали, это точно. Для 4 королев. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, дверь закроет, ну и так далее. Значит, 4 королевы. Выбирайте свою, я их в открытой позиции. Первая дама Пентаклей. Телец, Дева, Козерог. Дальше у нас идет... спряталась. Дама кубков, водная стихия, рыба, рак, скорпион. Дальше дама жезлов, овен, лев, стрелец. И дама мечей, весы, близнецы, водолей. Значит, по знакам зодиака не всегда может совпадать. Масть может переходить. Например, ты знак зодиака, ну, это понятно, что по стихиям, это земля, вода, огонь, воздух. Вот. Но если девочки выбирают себя не по стихиям, то утром ты можешь быть дама Пентаклей. Пересчитала денежки в кошелечке, решила, что купить, где сэкономить, где-то прижала, где-то записала, чтобы все было четко. Дама Пентаклей пришла, например, на работу, начала там капризничать и все такое. Интуиция подсказала, что нужно там что-то сказать. Ну, в общем, это уже дама кубков. То есть масти могут меняться даже в течение дня, потому что мы дамы эмоциональные. Настроение у нас может меняться каждую минуту. Но это так, как шуточка. Ну и давайте. Даму, я думаю, свою вы выбрали. Либо по знакам зодиака, либо по принадлежности, как вы себя считаете. Вот. И давайте попробуем посмотреть на месяц. Итак, первая дама Пентаклей стучит. Но стучит ожидание, стучит рассмотрение неких планов. Это еще построение, да, это еще может быть некая коммерческая деятельность. Об этом идет разговор, то есть нужно поговорить, рассмотреть, решить. Гремит. Гремит, ну, начало какого-то процесса, может быть, учеба у кого-то гремит, да, нужно учиться, заканчивать сессии там и так далее. Вот, может быть, какая-то информация, известие получите, а может быть, кто-то денежек в клювике принесет. На пороге стоит, но здесь семья, добробут, коллективное какое-то занятие может быть в семье, может быть встреча с родителями, с родственниками. Дверь откроет. Ну, дверь откроет, скажем так, аркан умеренность нам говорит о том, что переливание с пустого в порожнее, ну, если как по событиям, да, особых каких-то движений не будет. Может быть, и тут слезы, может быть переживания за что-то, но они пустые, эти переживания. Они просто-напросто пустые. Вот. Это может быть время пришло, каких-то перемен, но они еще не созрели. Во всяком случае, эта карта считается счастливым каким-то предзнаменованием и указывает на благоприятный исход событий. Ну и стабильность. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Здесь карта обмана, подлости, предательства, карта за спиной какие-то, это еще и может быть и любовные отношения, да, как любовный треугольник, за спиной происходят какие-то события, о которых вы, может быть, не знаете, о которых вам врут. Вот, но это еще и карта убытка. Все дела покроет. Блин, ну что-то разрушится, какой-то скандал все-таки разрешится. То, что пускалось на самотек долгое время,
В итоге может произойти обман, хитрость, которая долгое время происходила за вашей спиной, и в итоге здесь будет взрыв, здесь может быть скандал, какие-то неожиданное разрушение чего-то. Вот. Ну, как следствие, вот результат. Следствие где-то, вот результат. Сердце успокоит. Ну, я скажем так, на чем-то вы сэкономите, и вас это успокоит. И все перекроет. Вот у скобка успех. Все-таки любовь есть любовь. И получается, что планы, может быть, которые вы строили, они не реализуются. Вот. Встреча с семьей будет. Пускали долго на самотек, может быть, ждали подходящего случая, но в итоге вы можете ошибиться, либо кто-то вас обмануть. Взрыв эмоций, разрыв отношений здесь возможен, скандал даже возможен, но тем не менее вы успокоитесь тем, что сэкономите на этом какие-то средства. Но успех все равно у вас будет. Вот так. Так, вариант номер 2. Вариант номер 2. Королева кубков. Итак, стучит. Но вы нуждаетесь в исцелении и защиты. Если вы находитесь, может быть, в работе у кого-то, да, либо сами себя чистите, либо ну, какой-то ритуал там проводится, или обряд, вот, ну, то это нормально. Если нет, то придется этим заниматься. Гремит. Ну, какой-то затяжной период, какая-то тяжесть, которую нужно уже бросить. Нужно уже бросить, лишняя ответственность за кого-то, за что-то. Вот, это вам гремит. То есть, ну, сигнальчики были давно. Вы на них не обращали никакого внимания. А в итоге теперь это уже все гремит, что нужно бросить, не заморачиваться по этому поводу, нужно или не нужно, потому что это тяжесть, которая, ну, она на вас висит. Вот. Это переживание может быть, хватит ли у вас денег, получится, не получится. Вот это тоже может быть, вот это давить на вас. Вот, справитесь ли вы с задачей или не справитесь. Это карта беспокойства. Вот, ну, смотрите, не поддавайтесь пессимизму, да. Вот, будьте оптимистом. Ну, я думаю, что все пойдет на пользу и все получится. Ну, давайте дальше посмотрим. На пороге стоит. На пороге стоит прошлое событие, которое завели вас, ну, как в ограничение, в тупик. То есть и на пороге стоит оборона. Вам придется что-то защищать. Либо себя, либо что-то кого-то, либо свою позицию. Вот. Ну, я вам хочу сказать, эта ситуация уже у вас была. Это еще карта прошлого. Где-то в прошлом вы не решили эти проблемы. Так, дверь откроет. Ой, шансы вам будут даны, и материальные в том числе, и желания, если вы загадывали какой-то подарочек, хотели получить, все получится. Карта классная, вот откроются эти шансы, откроются подарочки, карта класс. Это дар богов вообще она называется. В том числе еще и получение материального подарка. Вот. Пусть даже какая-то мелочь, но приятно. Так, дверь закроет. То есть откроется. Закроется дверь ваших ограничений. То, что вас заводило в тупик. Я думаю, если вы начнете чиститься, то много-много то, чего не нужно, отпадет. Это могут быть и убеждения, это могут быть и внешние ограничения. Вот то, что вас завело в тупик, в ограничения, все дела покроет.
Обновление, карта покровительства высших сил. Вот. Вот такая вот история. И еще раз я хочу повторить, ну это вот как в прошлом, да, раскладе здесь. Они, скорее всего, созревали, эти обновления, давно. Ну, может, год где-то. Вот. Ну и в итоге вы можете эти обновления получить. Сердце успокоит. Бесперспективность, безрезультативность. Ну, успокойтесь тем, что, может быть, что-то вы не получите материальное. Или, слава богу, а меня это обошло стороной. Но мне больше так идет вот такая фраза, что обошло меня это стороной, слава богу. И все перекроет. Это ваши отношения, ваши друзья, получение радости. Несмотря на те ограничения и на какие-то лишения чего-то, это сердце успокоит, что вы чего-то лишились. Вот. Радость свою вы получите. Может, с кем-то своей радостью и поделитесь. Ну, это карта исполнения желаний. Вот. И в личной ситуации это любовные отношения. То есть трудности, ну, они будут преодолены. Эта карта хороший знак, хороший. То есть наступит период процветания, гармонии, приятных эмоций. Так, дама кубка, ой, дама жезлов следующая. Стучит. Ну, завершение какой-то ситуации, перемена места жительства, выезд за границу, может быть, какое-то путешествие. Гремит. Ну, карта дополнительный старший аркан в этой колоде. Ангелы и демоны. То есть разобраться нужно в себе, соединить целостность. Конечно, у каждого человека есть и хорошая, и плохая сторона. И здесь десятка мечей. Скорее всего, где-то у вас ожидается удар в спину. Может ожидаться удар в спину. И вы повернетесь именно нехорошей стороной. Или будете реагировать так. Давайте дальше посмотрим. На пороге стоит. Ну, все-таки тут есть человек, который... Это карта ведьмовства, карта отражения. Человек, который внутри мертв. Только оболочка, то есть, ну, качество внутреннее, человеческие там... Нехорошие, мягко говоря. Видите, здесь вот девушка стоит такая красавица, а в зеркало посмотришь, да, а внутри тут и с ножом, и страшная, и человек больше мертв, нежели жив. Аватар некий. А что там внутри того аватара? Ну, такой на пороге стоит, поэтому присмотритесь к людям. Дверь откроет. Дверь откроет, может быть, какая-то вечеринка в кругу людей, может быть, праздник, может быть, там, я не знаю, приятное времяпрепровождение, может быть, даже выезд на природу, ну, там, на дачу, еще куда-то. Дверь закроет. Обман. Смотрите, присмотритесь, то есть период жизни какой-то у вас завершился. Ну, если вы собрались куда-то переезжать, поэтому или кому-то ехать, или другое место жительства иметь, что-то там надо вперед рассмотреть, разузнать, потому что это карта обмана, это карта и предательства, карта и ложной информации абсолютно, изменчивой, переменчивости, неясности до конца, что-то скрывается, все дела покроет. Застынет все, стагнация. И еще, если вы не будете предусмотрительны, то это может быть даже заболеть. Сердце успокоит. Карта дьявола, ну это капец какой-то. Ну, может быть, напьетесь, скажем так. Вообще, это карта плохих привычек, скажем. И, может быть, выпьете чего-то, там поплачете, или покричите, или наоборот, там гнев, ну, такое вот. И этим
Вот, потому что сердце успокоит именно когда вас обманут, ну, вряд ли. А может быть, с кем-то разорвете связи деспотичные, которые вам абсолютно не нужны. Смелой воды выпьете и расскажете все, что вы о ком-либо думаете. И все перекроет. Ну, все-таки манипуляция. Дополнительных много старших арканов. Вот здесь, конечно, бы диагностику на негативчик. Вот. Манипуляция. Либо вы с кем-то сманипулируете вот этим всем состоянием. Итак, и вариант номер 4. Сопротивление, отстаивание своей позитивности, может быть, добиться своего любым доступным способом. Ну и у вас это получится. Поэтому добивайтесь. Гремит. Известия, быстрое передвижение, могут быть какие-то разговоры, там, ну вот, движение чего-то. На пороге стоит раздумья, то есть карта выбора. Добились своего, бежали, потом хоп, остановилась, нужно подумать. Нужно сделать выбор, потому что могут быть некие препятствия, развилка путей. Дверь закроет. Перемены, они могут быть резкие. То есть, если вы были с кем-то в ссоре, то вы можете помириться или наоборот. Вот, и здесь вышла у нас еще старший аркан. Давайте я подвину, чтобы было видно вот так. Старший аркан, дополнительный аркан, безысходность, то есть некая ситуация, либо отношения, либо сама ситуация, связанная с резкими переменами, она произойдет, несмотря ни на что. То есть вот как-то так. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Дверь закроет, вы получите полное удовлетворение. Карта и восстановление дружбы, и восстановление каких-то дел. Вот, старший аркан солнце. Ну, все, класс. Сердце успокоит. Ну, некий король. Может быть, ваша пара. Некий король – это король мечей, весы-близнецы, водолей по гороскопу, такого же знака. Либо человек, который носит форму. И все перекроет. Может быть встреча в кругу, может быть встреча плодотворная, которая принесет свои плоды со временем, но нужно подождать, нужно приложить усилия. Видите, начинается усилиями и заканчивается расклад усилием и ожиданием. И здесь у нас карта справедливости, могут решаться какие-то юридические вопросы. Вот такие получились у меня расклады на месяц. Вот так вот. Пишите свои пожелания. Всего доброго!